Вот так она ходит. Тут есть рефлексы седалищных нервов uh -huh. коленный... Чуть -чуть определяется. Дай, коленный с левой стороны с левой стороны есть коленный рефлекс uh -huh. с да uh -huh. коленный рефлекс справа слева есть седалищные слабые но есть Ч... глубокой болевой чувствительности нету uh -huh. прошло 10 дней уже прошло конечно можно будет забрать. Я а -а -а. еще жаднее напишу. Это этого... все? Да. Помню а да. Так, вот говорите. На уровне э, зоны перелома там есть конский хвост. То есть не ствол мозга, а уже отдельные волокна. У -у -у. Есть большое смещение но эти волокна, как при переломе таза, они нервы растягиваются, но могут выживать. Uh -huh. И сохранены рефлексы. У меня в практике были пациенты, где я собирал по воле только владельца, uh -huh. потому что я понимал, что прогноз плохой, но хотели дать шанс. И пару процентов, но они могут восстановиться. Uh -huh. Поэтому в этом ситуации что либо ничего не делать, либо попробовать их выставить зафиксировать костным цементом uh -huh. и стабилизировать позвонки, потому что они сейчас находятся в таком положении. Uh -huh. Визуально осмотреть эти нервы, они должны быть целые. И процентов, не знаю 5 может быть, 10 что она может восстановиться. Может восстановиться. Так. Если оставить и ничего не делать, то может быть тоже восстановиться, но меньше, наверное, шансов. У него по возрасту что? По возрасту что? -то... Тяжело сказать, но 5-3-5. Но она не самая старая, Нет, не но, старая. Но, но и не молодая уже. Ну я знаете, в формате да, на рефлекс... самозаживлении. Да, рефлексональный, слабый. Ну вот, можете за да, Зияет, пытаюсь да. поджимать, что-то вроде чуть-чуть, но слабо очень. Но это и закономерно, потому что он еще волокна проходят вдоль, поэтому mm -hmm. эти волокна наиболее пострадали. Пострадали. Вот вот. Ну, у, нее, земли, сама, у шар... нее сама, у нее сама, у нее самопроизвольная и да,